Прошу, народный депутат Олег Царев. Уважаемые коллеги, уважаемый Владимир Васильевич, ко мне, как народному депутату Украины, обратились активисты общественной организации «Воля», которые предоставили убедительные свидетельства того, что на территории нашего государства при поддержке и при непосредственном участии посольства Соединенных Штатов Америки Осуществляется проект Техкомп, в рамках которого ведется подготовка к разжиганию гражданской войны на Украине. Проект Техкомп направлен на подготовку специалистов по информационным войнам и дискредитации государственных институтов современных медиа, потенциальных революционеров для организации протестных действий, свержения государственного режима. Проект находится под патронатом и кураторством посла Соединенных Штатов в Украине Джеффри Пайета. Пообщавшись с активистами организации «Воля», я выяснил, что некоторым из них под видом специалистам по IT-технологиям удалось попасть на мероприятия, которые проходили в техкомпе. К их удивлению, под видом обучения особенностям использование современных медиа американские инструкторы рассказывали об использовании социальных сетей интернет-технологий для целенаправленного влияния на общественное мнение активизации протестного потенциала с целью организации силовых акций на территории украины радикализации и борьбы за власть в качестве примеров американские инструкторы, Проводили примеры использования социальных сетей для организации и управления уличными акциями. В Египте, Тунисе, Ливии. Выпускники техкомпов сейчас активно проводят свои семинары по территории Украины. Всего было проведено 5 мероприятий, обучено около 300 человек, которые сегодня работают по всей Украине. Последняя конференция Техком состоялась 14-15 ноября в Киеве, прямо на территории посольства Соединенных Штатов Америки. Вы мне скажите, где еще, в какой стране мира неправительственная организация будет работать и проводить свои мероприятия прямо на территории посольства Соединенных Штатов? Это неуважение к государству Украины, к народу Украины. Я обращаюсь. Правоохранительные органы Украины с таким вопросом. Не нарушают ли представители посольства США, которые организуют конференции Техком и представляют для их проведения э, дипломатические... Дайте завершить. Декларация ООН 21 декабря 1965 года о недопустимости вмешательства во внутренние дела государства, о защите их независимости и суверенитета, в частности, статьи 1, 2 и 5. Я прошу считать мое обращение официальным запросом и провести расследование по вышеуказанным данным. Спасибо.